10 января 1914 года. Штурман Валерьян Альбанов сидит один в своей каюте, промерзший, сырой, едва освещенный сальным светильником. С сентября прошлого года он сложил в себя полномочия штурмана шхуны «Святая Анна» экспедиции Георгия Брусилова. Он слышит голоса людей, они там где-то все вместе. А он обитает уже несколько месяцев на этой шхуне, как на необитаемом острове. Перед ним на столе тетрадь и книга. Тетрадь – это его дневник. В нем он, в частности, писал: «Как в белом одеянии лежит и спит красавица Святая Анна, убранная прихотливой рукой Мороза и по самый планшарь засыпанная снегом. Временами гирлянды иния срываются с такелажа и с тихим шуршанием, как цветы, осыпаются вниз на спящую. 1,5 года уже спокойно спит она на своем ледяном ложе. Суждено ли тебе и дальше спокойно проспать тяжелое время, чтобы в одно прекрасное утро незаметно вместе с ложем твоим, на котором ты почила далеко, в Карском море, у берегов Ямала, очутиться где-нибудь между Шпицбергеном и Гренландией? Но сейчас Святая Анна занесена льдами на 82 градус северной широты. Выше даже, чем мыс Фликель, самая северная точка ЗФИ, земли Франца Иосифа. А книга, которая перед ним лежит, это книга Фритьофа Нансена «Фрам в полярном море». Единственный источник знаний об этих водах для команды Святой Анны. Они вовсе не собирались идти так высоко на север. Шхуна должна была идти во Владивосток. Но случилось иначе. И сейчас штурман Альбанов перерисовывает из этой книги рисунок Нансена, где изображен его пеший маршрут, когда они шли с Йоханссоном к земле Франца Иосифа, и потом, как они с острова Джексона дошли до острова Нордбрук, до мыса Флора, где совершенно фантастическим образом они встретили экспедицию Джексона и были спасены. Он перерисовывает с собой эту карту, потому что он решил уйти во что бы то ни стало с этой проклятой шхуны. И он собирается силами, чтобы пойти к капитану и попросить об этом. И тогда у него уже не будет времени на записи. Ему нужно будет мастерить нарты, каяк, чинить одежду, обувь, отбирать продукты и так далее. А сейчас пока время у него есть. И он вспоминает. Вспоминает, как в 1912 году в Лондоне он впервые увидел трехмачтовую баркентину, которая тогда называлась Бленкатра. Он приехал туда с лейтенантом Георгием Львовичем Брусиловым покупать этот замечательный корабль для экспедиции. А Георгий Львович планировал отправиться вдоль северного побережья Российской империи из Санкт-Петербурга, обогнув весь скандинавский полуостров, идти потом вдоль всего берега и дойти до самого Владивостока, а по пути заниматься зверобойным промыслом. Но, конечно, не это было главное для него. Он мечтал стать первым русским, который пройдет северным морским проходом. Для этого было организовано семьей Брусиловых акционерное общество, и главным инвестором была жена его дяди, Анна Николаевна Брусилова, в честь которой и назвали Бленкатру. Теперь она была Святая Анна. Альбанов с удовольствием вспоминал, как они перегоняли Святую Анну из Лондона в Петербург, как стояло там это прекрасное судно, 47 метров в длину, 7,5 в ширину. Машины давали 7,5 узлов, а беленький салон украшали диваны светлой кожи. И все было прекрасно. На борт взяли несколько туристов, потому что они собирались обогнуть скандинавский полуостров. Это очень красивые места. И отправились. И все это было, самый настоящий морской круиз. Были визиты, были экскурсии, по дороге покупали зверобойное снаряжение. Все было замечательно. И вдруг в Александровске на Мурмане их постиг удар, потому что там их должны были ждать очень важные члены команды. Второй штурман, первый помощник капитана и судовой врач. И все трое не явились. Причиной было то, что эти люди были акционерами общества, а богатая тетка настояла на том, чтобы мелких акционеров выбросить из этого общества. А быть наемными служащими они не хотели и отказались от участия в экспедиции. И тогда Брусилов позвал Альбанова посоветоваться.
Брусилову было тогда 28, а Альбанову около 30. И они решили, что они справятся вдвоем, будут по очереди стоять вахты. Это все бы ничего, но без судового врача нельзя отправляться в такое длительное плавание. И решения, казалось, не было. Но вдруг одна из туристок не покинула судно, а пришла к Брусилову и заявила, что она отправится с ними, потому что она сестра милосердия. И она готова помочь им, выручить их в безвыходной ситуации. Эту девушку звали Ерминия Александровна Жданко. Она была в дальнем родстве с Брусиловым. Но дело не в этом. За время вот этого плавания они очень сдружились. И Брусилов был бы рад, если бы она отправилась с ними, но, конечно, не мог позволить себе такого, чтобы 21-летняя девушка отправилась в такое опасное плавание. Однако выхода не было, и пришлось ее взять. Ну, все было решено, и они отправились. И вот уже в сентябре из Югорского шара отправляют последнюю почту домой и продвигаются в Байдарадскую губу, а там уже льды. Льдовая обстановка в 2012 году была крайне тяжелой, просто аномально тяжелой. Такой не было лет 100 до этого и почти столько же вперед. Но все-таки Святая Анна, это было замечательное судно, тройная дубовая обшивка, а корпус ниже ватерлинии обит медью. Она справилась и дошла, в общем-то, почти до середины побережья Ямала, но там 10 октября уже окончательно вмерзла в лед, и они стали зимовать. Благодаря присутствию этой Ерминии на Святой Анне сохранялась атмосфера какого-то праздника. Все любили друг друга, все бесконечно шутили. Девушка быстро краснела и стеснялась этого. Но не то, чтобы она была кокеткой, вовсе нет. Она дружила со всеми членами экипажа. Она умела быть ровной со всеми. Они ее боготворили. Еще в Александровске на Мурмане она купила 24 коленкоровые тетради и вручила каждому члену экипажа, каждому члену команды, подписав своей собственной рукой, и просила вести дневники. И они их вели, все поголовно. Но шло время, и Брусилов начал беспокоиться. Они смотрели измерения с Альбановым и понимали, что вовсе их не крутит только по Карскому морю, а шхуну неумолимо тянет на север. Настроение портилось. Однако они успешно охотились, ели свежее мясо, экономили свои припасы, которые были, надо сказать, замечательными. Но вот из-за этого сырого медвежьего мяса вся команда постепенно начинала просто сваливаться от неизвестной им болезни, которую они принимали за какую-то нетипичную цингу. На самом деле это был трихинеллез, который поражал суставы и нервную систему. Брусилов слег и болел тяжелее всех. Вся шхуна превратилась в лазарет. На ногах оставался Альбанов. Он руководил всей жизнью на судне. Это было тяжелое время, потому что он тоже болел. А вот Ерминия Жданко выхаживала всех больных, и никто не погиб. Она была настоящей сестрой милосердия. Когда все уже выздоровели, Брусилов все еще лежал и не мог своими силами даже повернуться с боку на бок. Но наступила весна, ему стало легче. Альбанов вспоминал, что уже летом Брусилов вернулся к своим обязанностям капитана. И тут выяснилось что-то необычное. Они перестали выносить друг друга. Альбанов с Брусиловым просто не выносили вида друг друга, ненавидели друг друга люто. И каких-то особенных причин для такой ненависти совершенно не было. Альбанов не мог их вспомнить. Вероятно, как он пишет, причиной была их нервная возбудимость и, в общем-то, болезнь. Они так реагировали друг на друга, что их просто начинало физически трясти и сбивалось дыхание. Один раз дошло даже до рукоприкладства. Обстановка была ужасная. И тогда именно Альбанов и решил сложить в себя полномочия штурмана, тем более, что шхуна-то никуда не плыла. Все это время она просто двигалась вместе со льдом. И Брусилов очень легко удовлетворил его просьбу, записав в судовом журнале буквально одним предложением, что просьба штурмана Альбанова удовлетворена. И вот с тех самых пор, с сентября, Альбанов заперся в своей каюте и не участвовал в общей жизни команды. И все это время думал. И, конечно, ему было невыносимо оставаться в этом замкнутом пространстве в таком положении. И он готов был уйти, куда глаза глядят. Это потом он уже писал, что думал о том, что если часть команды уйдет к земле, то у второй части будет больше шансов растянуть продовольствие еще на год и дождаться, пока шхуну вынесет в открытые воды. Тогда он не думал ни о какой части команды. Он просто хотел уйти один. И именно к этому походу он готовился. И вот когда
10 января он собрался силами и рассказал об этом Брусилову, тот дал согласие написать письменное распоряжение, потому что штурман не может просто так взять и уйти. Он должен получить распоряжение капитана. Оно было получено, и Брусилов согласился выделить ему необходимое снаряжение. Как только команда узнала об этом, все сразу же выразили желание идти вместе с Альбановым, хотя он вообще-то никого не приглашал. Сначала все хотели уйти, бурно это обсуждали. Брусилов их отговаривал, совершенно резонно говоря, что внутри шхуны безопаснее, и мы все-таки имеем шанс еще дождаться. Вот в 2014 году лето, может быть, нас вынесет в открытые воды. Если нет, то мы тоже пойдем пешком к земле, оставим шхуну. И кто-то передумывал. И эти колебания продолжались несколько месяцев, потому что люди делали самый главный выбор в своей жизни – выбор между жизнью и смертью. И не было никаких подсказок. Никто не знал, как поступить правильно в этой ситуации. Потому что история знала разные примеры. Иногда выживают те, кто остается. Иногда выживают те, кто уходит. Поэтому это был такой процесс. И не всегда было понятно, сколько человек уйдет. И сколько каяков нужно изготовить и нарт. Но все-таки работа началась. В холодном трюме, темном, совершенно ничем не отапливаемым, голыми руками из подручных материалов Альбанов и его помощники начали мастерить нарты и каяки. Те, кто оставались, тоже помогали им, шили одежду, там, подправляли обувь, отбирали продовольствие. В общем, все воодушевились. И когда стало появляться солнце, настроение стало приподнято. И, наконец, наступил день, 10 апреля, когда они должны были расстаться. Экспедиция разделялась. Устроили торжественный обед, который был довольно мрачный. Уходивших проводили, но шли они так медленно, нарты были такими тяжелыми, что 3 дня подряд гарпунер Денисов догонял их пешком и приносил им горячую еду, будто бы издеваясь над их черепашьим темпом передвижения. После этого 3 человека поняли, что они выдержат такого путешествия, и ушли обратно на Святую Анну. А один, наоборот, решил идти с ними и пришел к ним. Таким образом, разделение состоялось окончательно. На шхуне осталось 13 человек, и 11 отправились в дорогу. Чтобы понять, насколько тяжел был этот путь, давайте представим себе очень тяжелую поклажу, очень корявый, торосистый путь, и плюс к тому еще льды, которые постоянно движутся, совершенно непредсказуемо. Альбанов проводил измерения и вынужден был констатировать, что, например, весь этот день сегодняшний они шли не на юг, а наоборот на север. Это очень деморализовало публику, которая, надо сказать, была и без того очень мало мотивированный и очень разношерстный. Альбанов не мог выбирать, кого возьмет с собой. То есть кто пошел, тот и пошел, а он поневоле стал их предводителем и командиром. Почему они слушались его? Я думаю, только потому, что он единственный знал, куда идти. Он мог проводить нужные измерения и ориентироваться в той карте, которую он сам и нарисовал. Положение Альбанова было очень тяжелым, даже страшным, потому что у него не было даже одного человека, на которого он мог бы вполне положиться. Не было второго. Он был совершенно один и был как погонщик у этих остальных 10. Они вели себя порой как дети малые. Они подворовывали сухари. Они постоянно бранились между собой. Перекладывали друг на друга какие-то обязанности. Там, кто пойдет воду набирать, кто будет еду сегодня готовить. Вот это продолжалось бесконечно. Они предлагали бросить эти ненужные каяки и часть вещей и налегке на лыжах с одними только нартами передвигаться побыстрее. И Альбанову приходилось объяснять им, что нельзя оказаться без теплой одежды на земле. Вдруг им придется еще одну зимовку пережить. Нельзя обойтись никак без каяков, потому что будут разводи, которые они никак не смогут по-другому преодолеть. И вот это день за днем, день за днем. Плюс еще снежная слепота, которая одолевала большую часть этой группы. Еще на шхуне Святая Анна, им заботливые их товарищи, сделали очки из бутылочного стекла. Но они мало помогали, сквозь них вообще ничего не видно было. И поэтому впереди шли те, кто что-то видит, а за ними, как слепцы, остальные, зажмурив глаза. Та болезнь, которая сразила весь экипаж, все-таки сидела в Альбанове. И его нервы точно были не в порядке. Его мучили галлюцинации.
Он описывает, как вот так, идя с закрытыми глазами, держась за идущего впереди, он вдруг увидел, как наяву он идет по рынку в Баку, он когда-то работал на Каспии, и чувствует цитрусовый запах апельсинов совершенно явственно. Он идет и думает: Господи, зачем я ездил на этот север? Больше никогда не отправлюсь туда. Ведь можно ходить раздетым, можно есть фрукты, есть здесь солнце, как это замечательно. И вдруг он приходил в себя и не мог поверить и вообще опомниться, что он находится в этих бесконечных льдах. Однажды ему приснился вещий сон, что Николай Угодник гадает ему по руке и говорит, что он дойдет до того места, куда так стремится. Он рассказал своим попутчикам об этом, и все сразу воодушевились. Дело пошло быстрее. Плохо еще было то, что среди этих 10 человек никто не дружил между собой, кроме 2. Дружили не разлей вода Конрад и Шпаковский. И вот именно они, эти 2, вызвались идти смотреть дорогу. Теперь они ходили по 2 после того, как один из них, Баев, пошел смотреть путь и не вернулся. 3 дня его искали, ждали, но так и не нашли. Вероятно, он утонул. И вот с тех самых пор ходили только по 2. И вот когда наступил тот удивительный миг, которого никто уже не ждал, и в бинокль Альбанов увидел землю, Конрад со Шпаковским сказали, что они пойдут искать дорогу поровнее. И ушли. Ушли и не вернулись. И все остальные стали о них волноваться. И собрались уже скорее в путь за ними, чтобы их искать. Тут-то и обнаружилось, что вместе с этими ребятами исчезли очень важные вещи. Компас, документы, бинокль, ружье, лучшая теплая одежда, и, естественно, запас сухарей. Тут все были в ярости, а Альбанов до этого грозился тех, кто будет воровать сухари, пристреливать на месте. Но именно это они и собирались сделать с 2 сбежавшими. Альбанову стоило большого труда их утихомирить, и они долго-долго, еще около 10 дней, они приближались к этой земле, которую видели. И вот подошли, а это ледник. И на него взобраться нету никакой возможности. Это просто много-много метров льда вверх, и там начинается такое плато. Альбанов нашел расщелину, в которой они топором рубили ступени, тащили за собой весь груз. В общем, наконец поднялись наверх, ужасно вымотавшись. И понимаете, что это были за люди с ним? Они сразу легли отдыхать, а еды у них совершенно не было уже. И Альбанов, взяв с собой одного из них, Луняева, пошел на охоту и сказал: мы пойдем вот сюда вперед, очень аккуратно по леднику, а вы возьмите только 1 каяк, 2 мы потом заберем. Я должна еще важную вещь сказать. Вот эти 2, которые сбежали, они предопределили судьбу многих других, потому что 3 каяк пришлось оставить, некому было его тащить. И теперь у них 2. И вот Альбанов говорит им: оставьте 1 каяк, тащите только 1, чтобы было вам не тяжело, и идите по нашим следам. Чуть-чуть отдохните и идите, потому что нам нужно двигаться вперед, у нас нет времени рассиживаться. Но стоило ему их оставить, как все его слова развеялись как дым. Но он пока об этом ничего не знает. И вот Альбанов с Луняевым идут по леднику. С этого времени я буду вам подробно рассказывать, потому что это очень важный момент. И доходят до места, где ледник кончается, и они впервые за эти 2 года дрейфа видят, не землю, конечно, но камни. Там растут какие-то цветочки, там полным-полно птиц и птичьих яиц. Они начинают собирать есть эти яйца, и Луняев стреляет по птицам, промахивается, вдруг они слышат человеческий крик на этом необитаемом острове. Кто же это? Оказывается, это 2 сбежавших. Между прочим, Альбанов в своей книге, которую потом напишет, их фамилии не называет. Это мы сейчас, проанализировав, сравнив дневники, знаем, кто это. И вот эти 2 видят уже по лицам Альбанова и Луняева, что их простили. Они так обрадовались, встретив их. Все разрыдались, просили прощения и были прощены. И вот они уже собрали плавник, разожгли костер и всю ночь разговаривали напролет и ели яичницу. И ждали, конечно, вот этих остальных 6, которые должны были вот-вот появиться, но их все не было. И тогда 2 из этих друзей пошли, те, которые сбежали, пошли искать. И нашли этих 6 на том же месте, где их оставил Альбанов.
Они себе спокойно только что проснулись. То есть они 19 часов проспали, вместо того, чтобы идти вперед. Им было совершенно безразлично, что закончилась еда, и что будет дальше, и что их там ждут. Ну, совершенно безответственно себя вели эти товарищи. Альбанов их пожурил. Но нужно было время, чтобы прийти в себя. Вот они там все отъелись и стали думать, как двигаться дальше. Они же не понимали, где они находятся. Это карта одно, но куда они пришли, это совершенно другое. И вот двое из них пошли охотиться, и на берегу нашли гурий. Достали из него банку. Гурий – это такая пирамида из камней, где обычно весточки оставляют полярники. И вот они разобрали эти камни и нашли там банку, а в ней послание на английском языке от экспедиции Джексона. Джексон того самого, который построил лагерь на мысе Флор, куда они так стремятся. Джексон пишет, что это земля Александра. И вот моя экспедиция была здесь тогда-то, у нас все хорошо. Они отнесли Альбанову эту бумажку, он ее перевел, у него, между прочим, с собой был краткий русско-английский словарь. И он, не зная английского, все-таки перевел эту надпись, понял, где они находятся, и, взяв свою вот эту перерисованную карту, весьма примерную, наметил маршрут. Важно еще, что они, забравшись наверх, на ледник, были наверху, и они видели сверху, собственно, свой путь. Они видели вот эту череду мысов и острова, к которым они стремятся. Поэтому все было просто. И они решили разделиться. У них, собственно, какой был выбор? Или всем вместе, со всей поклажей идти по леднику, или забрать всю поклажу вот в эти два каяка, один был побольше, другой поменьше. И тогда 5 человек, 3 и 2, плывут, а остальные 5 идут берегом, но налегке, на лыжах. Ну, так они решили поступить. Первый переход прошел весьма благополучно, потому что те, кто шли верхом, видели тех, кто плывет в каяках, махали им шапками, все было здорово. Они на каком-то безымянном мысу, потому что не знали они, как он называется, где находится, встретились через несколько часов, но пешие всегда опаздывали, и наметили путь. Следующим местом встречи был мыс Ниль. И берегом пошли Архиреев, Регальд, Смиренников, Губанов и Луняев. А на каяках поплыли Альбанов с Конрадом, и на другом Шпаковский, Максимов и Нильсон. И вот они плывут к этому мысу Ниль, и Альбанов злорадствует, потому что они-то с Конрадом поставили мачту и парусок натянули. А на втором каяке вот те самые ребята, которые 19 часов проспали, они еще и мачту сожгли. Не для того, чтобы еду приготовить, а просто у костерка посидеть в свое удовольствие. И у них не было мачты, они не догадались сделать ее из 2 лыжных палок, как пишет Альбанов. Приходилось им грести изо всех сил. Добрались до мыса Ниль и ждут своих пешеходов, а их все нет и нет, нет и нет. Ну что ж такое? Зная их способность отдыхать в неподходящее время, Альбанов начинает уже сердиться. И тогда он 2 отправил им навстречу, искать и поторапливать. Те проходили 7 часов, вернулись ни с чем. Но все-таки через некоторое время показываются эти пешеходы, но их не 5, а 4. И оказывается, что один из них, Архиреев, заболел. Заболел и отказался наотрез идти дальше. Они сидели рядом с ним, не зная, что делать. Он и не помирает, и идти не идет. В конце концов решили, что помирает. Он уже был без сознания. Они оставили его, боясь, что этих в каяках бросят, их уйдут дальше. И пошли. Альбанов велел им возвращаться, как только они отдохнут. И выяснить, что там с этим Архиреевым. Если живой, то тащить его сюда, а если мертвый, то похоронить. Ну, пришлось похоронить. И вот их уже 9. Они снова разделяются, и в этот раз они должны встретиться на мысе Грант. Альбанов делит их так. В маленький каяк садятся он и Конрад, а в тот, что побольше, те, кто ослаблен, кому тяжело идти пешком. А это Шпаковский, Луняев и Нильсон. До этого мыса Грант не так далеко, около 25 верст. Но пешие сказали, что они еще тут посидят и отдохнут, и непременно их догонят. И у Альбанова не было сил уже их переубеждать, он оставил их как есть, и они отправились. Почему многие боялись плыть на каяках, даже если бы могли? Потому что каяк, что это такое? Это тряпочка, натянутая на каркас. А там кругом моржи с вот такими бивнями.
И всю дорогу этим путешественникам приходилось отбиваться от моржей, то есть стрелять и отпугивать их. Иначе, если бы морж решил взять их на абордаж, спасения не было бы, ни топор, ни ружье не помогли бы. Поэтому было страшновато плыть на каяках. Ну, не без приключений. Добираются эти два каяка до мыса Грант. И третий человек, этот Нильсон, явно болен. И так сильно, что у него уже нету сил никаких грести. На мысе Гранта устраивают привал и ждут пеших. Доплыли они до него 2 июля. 3-го никого нет. 4-го никого нет. Наконец, 5-го они решаются двигаться дальше. У них в любом случае задача-то была какая? Добраться до мыса Флора, каяков ведь всего 2, а потом перевозить пеших туда частями. И вот они решили двигаться дальше, а потом вернуться за этими пешеходами. И вот от мыса Гранта они решили добраться сначала до острова Белл. Им приходилось грести против ветра, кое-как они до него добрались, до припая, и уснули там. Не было сил уже до острова идти. А ночью этот припай оторвало, и их снова отбросило назад. И опять пришлось 10 часов против ветра они гребли. И когда, наконец, они выбрались на этот остров Белл, Нильсон был уже при смерти. Наутро они нашли его мертвым. На этом острове его и похоронили. Смотрели в бинокль обратно на мыс Грант. Никого там нет. Стреляют, никакого ответа. И тогда оставшиеся 4 решили плыть до острова Нордбрук. Выждали погоды получше. И 8 июля 2 каяка, в одном из которых были Альбанов и Конрад, а втором Шпаковский и Луняев, они отправились через пролив. В больший каяк, в котором плыли Шпаковский и Луняев, они сложили часть груза, в том числе и часть документов в запаянной банке. И на середине этого пролива, откуда ни возьмись, начался вдруг и ветер, и буря, и снег, и такие волны, что настоящий просто шторм. Каяки разметало, и Шпаковский с Луняевым отправились в открытое море и не могли уже выгребать против ветра. Конрад с Альбановым увидели большой айсберг, догребли до него и решили вот эту бурю переждать, взобравшись как на остров на этот айсберг. Втащили свой каяк. Достали малицы, хорошо, что они у них были, и, напялив эти малицы и засунув ноги в подолы друг друга, они согрелись и уснули. И пока они спали, буря действительно улеглась, но проснулись они от того, что этот айсберг раскололся. И они вот в этих своих малицах спутанных рухнули в ледяную воду, а вместе с ними, естественно, и вещи, и каяк, и под водой они не могли распутаться. И эти мгновения казались Альбанову вечностью. Он потом писал, что он передумал столько вещей, пока там барахтался. И, наконец, вспомнил свой вещий сон и понял, что не могут они сейчас погибнуть. И он пишет, верьте или нет, но в этот же миг мы встретились ногами, оттолкнулись и вылезли из этих малиц. И встали на подводную часть этого айсберга, по грудь в воде. И стали собирать все, что плавает, поймали каяк, что самое главное, в него побросали вещи и с великим трудом взобрались сами. Туман рассеялся, и они видели этот остров Белл, с которого отплыли, и решили грести в этом направлении. Гребли 6 часов, не переставая, мокрые насквозь. Когда они забрались, наконец, на этот берег спасительный, у них зуб на зуб не попадал, но они смогли разжечь огонь. У них был там плавник насобирали. Сварили тушку птиц, которая у них с собой была. Поели бульон, и поэтому только, я думаю, они не умерли от воспаления легких уже прям на утро же. И стали ждать, продолжать, смотреть теперь уже в море, думая, может быть, второй каяк покажется, но никто не показался. Тогда у них была надежда, что, может быть, те ребята доплыли сами уже до острова Нордбрук, пока они спали. И решили как можно быстрее, как только чуть-чуть хоть окрепнут, отправиться туда же. Наутро Альбанов понял, что он заболел. У него была тяжелая голова, все болело, ломило, но делать нечего. Сели в каяк и из последних сил уже погребли к этому острову Нордбрук. И в это время у Альбанова была самая страшная мысль, а вдруг на этом острове ничего нет? Ведь все, о чем он читал, все эти постройки, бани, склады продовольствия, все это было 20 лет назад. Что там сейчас, неизвестно. Уже несколько экспедиций там побывало. Может быть, там разорили уже всю вот эту усадьбу. И он успокаивал себя только тем, что даже из остатков того, что там может валяться, они все-таки соберут себе какую-нибудь берлогу и перезимуют.
Есть время еще охотиться, какие-то запасы себе собрать. И вот они ступают, наконец, на остров Нордбрук. Даже Колумб не испытывал такой радости, когда ступил на землю после многомесячного плавания, писал Альбанов. Они вытащили свой каяк и пошли вдоль берега. И им все казалось там, ой, вот, наверное, дом, ой, вон, кажется, там крыша. А это все были какие-то скалы, камни. Так они хотели быстрее увидеть человеческое жилье. И они нашли его. И все там было. И консервы, и кров, и спички, и кофе, чай, галеты, из которых они, распарив их, делали хлеб, которого не ели 2 недели. А без хлеба труднее, чем без мяса обойтись. И это был сущий рай. Но вскоре Альбанов слег, и его психическое заболевание обострилось. Ему постоянно казалось, что их на острове 3. Он постоянно бредил и пугал до смерти Конрада. Наконец Конрад решил оставить Альбанова там, с едой и водой, чтобы он мог дотянуться, и отправиться быстрее на мыс Гранта, посмотреть, что там с остальными. И он один на каяке, боясь этих моржей, естественно, и чего только не боясь, отправился назад за ними. Альбанов через несколько дней пошел его встречать. Ну, один раз не встретил, другой раз увидел, что бредет по берегу Конрад. И, посмотрев друг другу в глаза, они поняли, что результата никакого, никого там нет, и Конрад расплакался. С тех самых пор мысль об этих людях, которые исчезли где-то между мысом Ниль и мысом Грант, не давала Альбанову покоя. Они стали готовиться к зимовке, и все было хорошо. Они нашли парусину, из которой можно было сшить себе белье. Всю свою теплую одежду они трижды выварили в кипятке, чтобы убить всех вшей, которые их заедали. Вся эта одежда сушилась на камнях, они из нее периодически вытряхивали трупы этих бекасов, как они их называли. И вот однажды Альбанов стоял на берегу и увидел далеко на горизонте силуэт корабля. У него перехватило дыхание. А потом он стал кричать нечеловеческим голосом, что это корабль, Конрад, там корабль. Конрад выбежал из дома, и первым делом он посмотрел Альбанову в глаза, а не туда, куда он показывал, потому что он думал, что Альбанов с ума сошел. А потом уже перевел взгляд на море и тоже увидел силуэт судна. А судно стояло в нерешительности, то ли идти, то ли нет, там льды, дорога непростая, и очень медленно шло, то есть явно не под парами. И тогда они оба побежали на самую высокую точку и стали палить без конца из ружья. И тогда они увидели, что судно явно приближается к берегу, но у них было время привести себя в порядок. Они там нашли мыло еще, умылись, даже сапоги себе жиром для вида натерли, одели на себя эту чистую выстиранную одежду и, как им казалось, выглядели вполне респектабельно. Ну, судно подошло, и они увидели не какой-то замечательный пароход, да, замечательный, но, в общем-то, вполне потрепанный, святого мученика Фоку. Судно «Экспедиция Георгия Седова», которая тоже потерпела фиаско, зимовала там же на земле Франца Иосифа, в бухте Тихой на острове Гукера. Зачем же святой мученик Фока решил дойти до мыса Флора? Почему же не отправился сразу же обратно на Большую Землю? Потому что у них давно не было угля. И они тоже из книги Нансена знали про этот мыс Флора, где есть какие-то постройки, и можно какую-то из них разобрать себе на топливо, чтобы разогнать пары. Потому что без паров на одних только парусах сквозь эти льды им было не пробиться. Так встретились 2 эти экспедиции. Экспедиция Брусилова, 2, которые выжили, единственные. И экспедиция Седова, которая потеряла 2, уже потеряла Седова, своего руководителя, и вскоре скончается еще один там Зандерс. Они встретились со слезами на глазах, были очень рады, и таким образом Альбанов с Конрадом были спасены. Первыми словами, которые Валерьян Альбанов сказал встретившимся людям, представился и попросил срочно отправиться на мыс Гранта, спасать 4 их товарищей. Конечно, получил согласие. Как только они разобрали одно из строений, собрали все свои нехитрые пожитки и оставили по традиции на мысе Флора продовольственный склад небольшой, и отправились на мыс Гранта, где в это время припай был уже около 2 миль, они не могли подойти ближе.
Они встали у этого припая и стали стрелять, смотреть в бинокль, и это продолжалось целые сутки, но совершенно безрезультатно, и Фока не мог тратить свои ресурсы, было мало уже и продовольствия, и топлива, и они пошли к Большой Земле. Но Альбанов не мог успокоиться, не мог спокойно жить, зная, что там где-то 4 человека, непонятно где. Вот ясный маршрут. Они же дошли до мыса Ниль, все было хорошо. Почему же здесь они пропали? Что с ними случилось? Они вернулись на Большую Землю. Конрада призвали в действующую армию. Альбанов обнаружил, что спасательная операция уже идет. В 1912 году 3 экспедиции вышли в Арктику и пропали. Поэтому уже в 1913 году родственники этих пропавших стали бить тревогу, и правительство выделило большие деньги на организацию спасательных операций. И вот они сейчас как раз в разгаре. Поэтому вроде бы Альбанов и не нужен. Но покоя ему нет. Он начинает писать книгу по своим воспоминаниям. Дневник, который он вел с начала этой экспедиции до того самого дня, когда он покинул Святую Анну, пропал с одним из каяков. Не знаю как, пропал. Вторая часть, которую он вел уже начиная вот с пешего похода, когда они только вышли 10 апреля, и до самого того дня, когда он добрался до Большой Земли. Вот этот дневник был им переписан. Он существует в чернильном варианте. А дневники ведут обычно карандашом. То же самое с дневником Конрада. То есть, что они там переписали из своих дневников, а что решили умолчать, мы не знаем. Но сопоставив эти дневники, можно сделать вывод, что Конрад с Альбановым договорились не открывать вот эту историю с побегом Конрада и Шпаковского. Там немножко подогнанные сведения, но все-таки они достаточно расходятся, чтобы сделать такой вывод, что какое-то время они были порознь. Но дело не в этом. Пока Альбанов писал эту книгу, он заново все переживал. И так он расстраивался из этого, так он болел и страдал, что очутился в психиатрической больнице. А книга была издана еще до революции в 1917 году. Альбанов переехал в Красноярск, перевез туда свою семью, мать, сестру, и вроде бы жизнь там стала налаживаться. Но тут началась революция, гражданская война, и Сибирь оказалась под властью Колчака. И Альбанов работал в гидрографической экспедиции Енисейской по приказу Колчака, который тоже был полярник, как мы знаем. И он, есть такая версия, он просил Колчака организовать экспедицию на землю Франца Иосифа, чтобы поискать еще раз тех 4, что было совершенной уже фантастикой, конечно, было вообще не до этого никому. И вот судьба Альбанова такова, что в 1919 году по дороге из Красноярска в Омск он пропал. Там шел эшелон, который взорвали. И было очень много покалеченных и умерших людей. И вроде бы именно в этом эшелоне был и Альбанов. Свидетелей нет, трупа нет, могилы нет. Ехал ли он вообще в этом поезде, точно никто сказать не может. То есть он исчез и непонятно куда. Возможно, он ушел вместе с остатками армии Колчака, возможно, он эмигрировал, а вовсе не погиб в 19 году. Таких случаев, в том числе во время гражданской войны, сколько угодно. Так же, как Альбанов в свое время до дыр зачитывал книгу Нансена «Фрам в Полярном море», поколение людей, начиная с 1930-х годов, до дыр зачитывают роман «Два капитана» Вениамина Каверина, написанный по событиям этих 3 экспедиций 1912 года. И именно экспедиция Брусилова дала писателю больше всего пищи для фантазий. Штурман Альбанов – это прототип штурмана Ивана Климова. Святая Анна, конечно, вы все вспоминаете Святую Марию. И некоторым из этих читателей тоже не давала покоя судьба вот этих 4, которые погибли между мысом Ниль и мысом Гранта. И они потратили 5 лет своей жизни на то, чтобы собраться в команду, чтобы провести настоящее расследование, чтобы найти возможность попасть на землю Александры и поискать именно на этом маршруте какие-то следы этой группы Альбанова. И судьба была к ним так благосклонна, что они нашли потрясающие предметы. Они нашли личные вещи, которые описывает в своей книге Альбанов. Они нашли останки человека, и они нашли
нетронутый, не переписанный дневник. Бороться, искать, найти и не сдаваться. И они нашли. Я думаю, сейчас, когда вы дослушали уже до этого места, вам хочется послушать рассказ самих этих людей. И в следующем ролике у вас будет такая возможность, потому что мы записали большой разговор с Александром Чичаевым, который вам уже знаком по ролику про Эйру, затонувшую, Владимиром Мельником и Евгением Ферштером. А с этими 3 из 11, именно 11 человек участвовали в этой экспедиции. И именно 11 человек ушли вместе с Альбановым со шхуны «Святая Анна». Ничего случайного в Арктике не бывает. До новых встреч!